Этот продукт творит чудеса. Буквально за один день я вылечилась от вируса. Обычно я болею 2-3 недели. Но в этот раз, когда я получила продукт, я сразу на него использовать по 3 стика дневных day и по 3 стика ночных. И представляете, на завтра я встала абсолютно здорова. Больше никаких лекарств я не применяла. И еще на следующий месяц я решила за себе Т-98 для профилактики онкологии. И получила потрясающий побочный эффект. У меня более 7 лет хронический кашель. Вообще с детства хронический танзелит. Так вот, я просто не могла вот так говорить, потому что постоянно кашляла. И вот буквально 10 дней применения Т-98 по 2 стика в день привели к такому результату. Я была просто приятно шокирована, когда через 10 дней я начала говорить, и представляете, кашля нет. Поэтому всем рекомендую. Друзья, это действительно продукт, который подарит вам здоровье и радость жизни.